телевизор возражений, и я вам расскажу, как за 2 минуты в современной квартире можно сделать настоящий камин. Я хотел, чтобы у меня дома был камин, но были куча возражений. В современной квартире, а я жил в современных квартирах, невозможно сделать камин. Возможно, это дорого, технически очень сложно, много проблем. Но я нашел решение, и с ним я сейчас поделюсь. Как в современной квартире на 4-м этаже можно сделать любой камин. Пользуйтесь. Отличное решение, особенно накануне Нового года. Хорошая фишка для Нового года. Особенно, когда есть елка. Это камин. Не нужны дрова, не нужен дымоход, не нужно разрешение пожарной инспекции, а нужен только телевизор. Итак, берем смарт-телевизор, находим ссылочку, а ссылочка будет внизу, на сайты, где можно спокойно выбрать огонь, можно портал выбрать, можно выбрать звук. Я выбираю вот такой портал, мне нравится такое расположение дров, и самое главное, чтобы вот был треск огня. Слышите? Когда приходят друзья, когда приходят дети, мы садимся за наш большой стол, мы не включаем телевизор, потому что все тогда втыкаются в телек. Я включаю камин. И вот под камин, елка, немножко другой свет, ну, шикарно. Внучка одно время ходила осторожно. Огонь, горячо. Мы даже пробовали здесь печь хлеб. Итак, вы можете сделать камин на Новый год возле елки. С Новым годом! Нет возражений, которые нельзя преодолеть. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, комментируйте. You